Сергей уверенно вел автомобиль. Скоро уже и родная деревня появится. Год уже, как он сюда не приезжал. Все дела, дела. Да еще проблемы с женой. Гулять его Наталья начала от него. Вначале скрывала, а потом уже и открыто заявила, что нашла более богатого и успешного. У того особняк за городом, машина крутая. А Сергей – простой строитель. Наталья смеялась. Строитель, а у самого квартира в ипотеке. И машина, видавшая виды иномарка. Да, не начальник, конечно, просто бригадир на стройке. Но хороший работник, нормально зарабатывал. Его ценили, только не жена. Конечно, Сергею обидно было, но он и виду не подал. Вон порог, за ним 1000 дорог. Указал, значит, Наталья на дверь и на развод подал. Та через 2 месяца, правда, назад попыталась вернуться. Бросил ее богатый любовник. Но Сергею она тоже была теперь не нужна. Не мог простить такого предательства. Да и ничего их не связывало больше. Детей не было. Так и жил один. Недавно закончили очередной объект, и получился у Сергея небольшой отпуск. Решил к маме съездить. Как раз осень уже, в огороде заодно поможет. Картошку ведь пора копать. Сергей для этого дела даже купил новенькую лопату. А то ведь у мамы, наверное, инвентарь уже староват. Как отец умер 5 лет назад, так ничего и не менялось. Сердце у Сергея немного кольнуло при воспоминании об отце. Да, не уберегли тогда батю. И вроде бы вовремя обнаружили проклятую болячку, и лечение все он получил, но ничего не помогло. Тогда врачи сказали, что это такая агрессивная форма рака. За 3 месяца сгорел человек. Сергей вздохнул. Решил, что перед деревней свернет в лесок. Там находится их сельское кладбище, где и лежит отец. Вначале поклонится его могиле, а потом уже к маме. Она ведь уже ждет сына. Пирогов, наверное, напекла. Его любимых, с ливером и картошкой. Сергей улыбнулся, вспомнив про маму. Да, соскучился он по ней. Но вот сейчас только с батей повидается. Старенькое кладбище, окруженное березками, замерло этаким островком безмолвия и тишины. Кресты и памятники встретили Сергея в немом ожидании, словно вопрошали: «Ты к кому, мил человек?» Сергей свернул меж могилок привычной тропинкой. Ему надо вон туда, ближе к северной стороне. «Привет, папка», — совсем по-детски сказал Сергей и подошел к могиле отца. Немного посидел рядом, протер памятник, положил цветы, рюмку налил и замер, задумавшись. Да, вот жизнь. 5 лет прошло, а все равно больно. Неожиданно Сергей вздрогнул. Ему вдруг послышалось, что где-то рядом, словно из-под земли, раздался глухой стук. Показалось? Мужчина даже головой потряс. Тишина. Точно, показалось. Но вновь стук повторился. Раз — и опять тишина. Раз — и тишина. Словно кто-то ударял рукой по дереву. С каждым разом звук становился все тише и слабее. Сергей осмотрелся по сторонам. Рядом с отцом в соседнем ряду была свежая могила. Старушку одну похоронили недавно. Ей лет 100 уже было. Мама говорила Сергею об этом 3 недели назад. Не могли же ее живой похоронить. И 3 недели. У Сергея даже холодок прошелся по спине. Что за чушь? Не ведьмой же была баба Валя. Хорошая старушка, добрая. Сергей даже перекрестился, хотя 1000 лет уже этого не делал. Рука сама потянулась. Видать, земля обсыпается в могилу. Вот и стук от этого, догадался он. И даже усмехнулся, посмотрев на фото отца. «Да, бать, у вас тут тоже весело». И тут же улыбка замерла на его губах, а потом застыла как маска. Из могилы бабы Вали раздалось настойчивое и отчаянное «тук-тук-тук-тук», словно кто-то в двери долбил из последних сил. «Да что же там такое?» – вскричал Сергей. Он вскочил и побежал к машине, вспомнив про новенькую удобную лопату, которую вез для копки картошки.
Буквально за 3 минуты он обернулся туда-сюда и кинулся к могиле старушки. «Ну, баба Валя, прости, если что», – прошептал он и начал энергично откидывать комья земли с могилы, отметив при этом, что почва подозрительно рыхлая. За 3 недели все равно должна была спрессоваться немного. Стука больше не было, но Сергей решил проверить. У него мелькнула мысль, что к бабе Вале могли кого-то и подселить. Видел он нечто подобное в фильмах про бандитов. Но так то в фильмах, а здесь, в тихой местности. Неужели такое возможно? Не верилось все же в такое Сергею, но он продолжал рыть. И вот уже он выкопал приличную яму, около метра глубиной, и вдруг лопата ударилась во что-то. Дерево. Сергей, смахнув пот, принялся с новой силой откидывать землю. Точно гроб. Деревянный, ничем не обшитый, грубо сколоченный из досок. В таком, наверное, бомжей хоронят. Или преступников. «Эй, есть кто там?» – закричал Сергей, пытаясь сорвать крышку гроба. Но нет, она не поддавалась. Крепкими гвоздями заколочена. И из гроба тишина. Вдруг Сергею послышался то ли стон, то ли мычание какое. «Сейчас, потерпи!» – крикнул он и вновь кинулся к машине за монтировкой. Раз-два, и крышка гроба наконец поднялась. Отчаянно заскрипели гвозди. Сергей рванул крышку на себя и откинул ее в сторону, а потом глянул в гроб. От увиденного он замер в ужасе. В гробу лежала молодая женщина, всклокоченные волосы, поцарапанная. Блузка на груди разорвана, юбка сбилась выше колен. Видимо, билась она в гробу до последнего, пытаясь освободиться. Но то, что еще увидел Сергей, так вообще не поддавалось никакому объяснению. Рядом с женщиной лежал небольшой кислородный баллон, явно уже пустой, и кислородная маска на лице жертвы. Как будто кто-то намеренно пытался продлить мучения страдалицы, чтобы от ужаса умерла. «Не успел. Все равно задохнулась», – горестно прошептал Сергей, глядя на обездвиженное тело. Он коснулся руки девушки, чтобы удостовериться, что нет пульса, и вдруг он почувствовал слабый, еле уловимый толчок артерии. «Живая!» – закричал Сергей вне себя от радости. Он вытащил девушку из гроба и положил рядом на травку. Сергей не знал, что делать в таких случаях, но понимал, что до районной больницы может и не довести незнакомку. На ум пришло только одно – надо делать искусственное дыхание. Никогда в жизни не делал, а тут пришлось. «Правильно все делаете», – ответил ему оператор на подстанции скорой помощи, куда он позвонил, улучив несколько секунд. «Продолжайте. Я направлю к вам бригаду. Только не отключайте телефон, чтобы я могла их направить прямо к вам. Где, вы говорите, это кладбище?» Конечно, девушка-оператор тоже была шокирована, услышав, что из могилы достали живого человека. Но времени на удивление не было, поэтому она оперативно направила своих коллег. Вскоре к кладбищу подъехала скорая помощь. 2 мужчин, молоденький фельдшер и пожилой водитель уже бежали к Сергею. «Дышит?» – окликнул на ходу фельдшер Сергея. «Да я не пойму», – ответил Сергей. «Вроде есть пульс, но слабый, и дыхание тоже». Фельдшер кинулся к девушке и замер на секунду. Водитель тоже застыл. «Господи, да это же Ольга Андреевна!» – вскричал молодой медик. «Как это?» «Да делай ты уже что-нибудь!» – закричал Сергей. «Помрет же!» «Иван Николаевич, срочно неси носилки!» – скомандовал фельдшер. «Ага, Гриша!» – кивнул водитель и побежал к машине. «Господи, да чего ее тут нести?» – воскликнул Сергей, подхватил девушку на руки и понес следом к скорой. Там уже уложили девушку. Фельдшер занялся ею. «Жить будет?» – спросил Сергей. «Ничего не могу сказать», – буркнул Гриша. «Без сознания она. Срочно надо в больницу». Водитель завел двигатель. Сергей только успел у него спросить, кого он достал. Оказывается, это была молодой доктор, терапевт из районной поликлиники. Год как у них работает, из города приехала.
Скорая уехала, а Сергей остался дожидаться полиции. Потом он давал им показания. Они осмотрели место происшествия. Все были в полном недоумении. И кто мог додуматься до такого садизма? Чтобы вот так живого человека в гроб уложить, да еще и с кислородным баллоном. Ответов пока не было на это все. Сергей добрался до родного дома, когда вечерело. Анна Павловна выбежала из дома встревоженная. Сын же позвонил, предупредил, что задержится на местном кладбище. Коротко объяснил, почему. После того, как сын с матерью поговорили немного о своем, да Сергей привел себя в порядок с дороги, сели они за стол, и начался их разговор. В первую очередь о событиях на кладбище. «Это нашу Олю кто-то хотел уморить!» – восклицала Анна Павловна. «И кто же на такое решился? Ведь на нее все пациенты молятся. Очень внимательный доктор. Хотя был один инцидент, но Оля там точно ни при чем». «А что такое?» – поинтересовался Сергей. «Ай, у нас народ знаешь какой же. Иногда думают, что больше врачей знают». И рассказала Анна Павловна историю, которую все уже в районе знали в подробностях. В начале лета пришла на прием к Ольге Андреевне женщина, жена крупного бизнесмена. Тамарой ее звали. Температура, насморк, кашель. Доктор назначила необходимое обследование. После стало понятно, что это обычное ОРВИ. Ольга Андреевна выписала лекарства и строго-настрого сказала пропить весь курс, дома отлежаться. И вроде бы Тамара согласилась, пообещала соблюдать все рекомендации, но через неделю на повторный прием не пришла. Она не работала, больничный ей не нужен был, поэтому Ольга поставила в карте отметку, что пациент не явился на прием, да и занялась другими делами. А через 2 недели ее вызвали на дом, к той самой Тамаре. Увидела ее Ольга и в ужас пришла. Температура под 40 градусов, под градом, не дышит, а хрипит. Доктор начала ругаться, почему ее, а не скорую вызвали. Так муж этой Тамары еще на нее поволок. Мол, ты лечение назначила, так вот смотри, до чего довела. Ольга вызвала скорую, Тамару забрали в больницу, где она через сутки умерла от двухсторонней пневмонии. Слишком запущенный случай был. А Дмитрий, муж Тамары, стал требовать расследования. Мол, врач изначально допустила ошибку, пневмонию пропустила. Но на вопрос, почему так долго не обращались повторно, вразумительного ответа не было. А потом все выяснилось. Оказывается, Тамара после первого похода в больницу денек дома отлежалась, а следующим утром улетела с мужем на курорт. Там они в море плескались, загорали. И вроде бы вначале все нормально было. Так, покашливала немного, температура иногда была. А уже по дороге домой стало ей совсем невмоготу. Приехали, Дмитрий вызвал врача на дом. Считал, что ничего страшного с женой не происходит, а Тамара умерла. Как Дмитрий настаивал, разбирательство было. Но Ольгу признали невиновной, и она продолжила дальше работать. А вот Дмитрий очень тогда ругался, что врача никак не наказали. Считал ее виновной. Но потом вроде бы успокоился. Дальше себе работает в районе. Также уважаемый человек. «А что он за бизнесмен-то?» – спросил Сергей, выслушав всю историю. «Так похоронный бизнес весь его в районе», – пожав плечами, ответила Анна Павловна. «Похоронный?» – Сергей приподнял брови. «Странное совпадение». «Ты думаешь, он Ольгу в могилу упрятал?» – со страхом спросила мать. «Неужто до такого додумался, Ирод?» «Не знаю. В полиции разберутся», – ответил Сергей. «А я завтра хочу к этой Ольге съездить в больницу. Переживаю я за нее. Хоть бы выкарабкалась. Как вспомню, как она в гробу лежит. Аж мурашки по коже». «Ой, и не говори. Хоть бы выжила девчонка. Хорошая она, приветливая, внимательная такая. И лечит хорошо». «Да, теперь бы ее вылечили». Ольга пришла в себя ночью. В ужасе подскочила на кровати. «Тише, тише, милая!» К ней подбежала медсестра. «Олечка, успокойся, все хорошо.
Ну, слава богу, пришла в себя. «Я живая?» – сдавленно прошептала Ольга и вдохнула как можно больше воздуха. Воздух был таким вкусным, что ли. «Конечно ты живая!» – сквозь слезы ответила медсестра. «Милая, сколько ты натерпелась! Тебя парень один откопал, на кладбище к отцу пришел, а тут стук, но он и начал могилу копать. Да, я помню, я стучала, стучала, а вокруг темно, тесно. Я стучу и понимаю, что уже силы теряю, дышать нечем, страшно». Она заплакала. Медсестра по-матерински гладила ее по голове и сама слез не скрывала. Не дай бог кому такое пережить. А утром пришел следователь, и Ольга ему все рассказала. После того, как Ольгу признали невиновной по делу Тамары, прошло около 2 месяцев. Дмитрия она ни разу не встречала, а однажды вечером столкнулись в магазине. «Живешь», – прошипел он ей в лицо. «Радуешься?» «Дмитрий Степанович, вы лучше меня знаете, кто виновен в смерти вашей жены», – спокойно ответила ему Ольга. «Она сама и вы. Зачем больная она поехала на море? Организм ослабленный, а там другой климат, скопление людей. Вот иммунитет и не выдержал, дал сбой. До сих пор удивляюсь, как ей удалось больной доехать до дома. Вам нужно было еще там, на курорте, обратиться к медикам». «Все сказала», — смерил взглядом ее Дмитрий. «А теперь меня послушай. Ты теперь ходи и оглядывайся. Я тебе Тамару никогда не прощу». «Вы мне угрожаете? Я в полицию на вас заявлю», — вскинув голову, ответила ему Ольга. «И что ты скажешь? И кому? У меня все в полиции, друзья и знакомые», — усмехнулся Дмитрий и пошел прочь. Ольга подумала и не стала заявлять в полицию. Действительно, а что она скажет? Что ей угрожали? А где доказательства? Решила Ольга, что надо человеку просто дать время успокоиться. Дмитрий просто еще очень переживает потерю жены. Вот придет в себя, еще прощения у нее попросит за весь этот шум. Но прощения Дмитрий просить не стал. А буквально через неделю пришел он ночью в дом на краю райцентра, где жила Ольга. Двери вышиб, схватил девушку и в машину к себе затолкал. Чтобы не кричала, кляп в рот воткнул и руки связал. А потом на какой-то склад привез. Там еще 2 было, его верные помощники. Вместе они Ольгу в гроб уложили, укол ей какой-то всадили. Она как в полусне была после него. Вот, теперь ты сполна прочувствуешь, каково это – умирать, когда тебе воздуха не хватает. И никто тебе не поможет, сказал ей Дмитрий, и маску кислородную надел. А это, чтобы ты не сразу сдохла, а помучилась подольше. И потом сверху крышку на гроб опустили. Ольга дальше ничего не помнит. В себя пришла, когда уже в могиле была. Она это поняла, потому что земля сквозь грубые доски немного просыпалась. И тяжесть такая, и дышать тяжело, и темно. Воздух еще был в баллоне, но толку от него. Ольга понимала, что это ненадолго. Начала пытаться выбраться из смертельной ловушки, но ничего не помогало. Она кричала, стучала, все без толку. А потом поняла, что никто ей не поможет. Жадно вдыхала последние капли воздуха из баллона и ждала. Понятно чего. И только рукой продолжала стучать по крышке гроба. Не верилось ей, что вот так можно умереть. Выслушав ее, пожилой следователь сидел просто серый от ужаса. Это что же пришлось пережить бедной девочке? «Ничего, дочка, все теперь будет хорошо», — сказал он напоследок. «Его посадят?» — с сомнением спросила Ольга. «Он ведь такой влиятельный человек. Говорят, сам начальник полиции у него друг закадычный». «Наш начальник хоть и гад, но не отморозок. За такое точно прикрывать не будет», — искренне ответил ей следователь. «Вот увидишь, сядет как миленький. И псы его тоже. Говоришь, 2 их было?» «Да, вроде бы Женя и Витя, так он их называл».
«Это с его похоронной бригады», – кивнул следователь. «Вот набрал работничков. Под себя». Дмитрия арестовали тем же днем. Начальник полиции лично поехал его задерживать. Какая может быть дружба с убийцей? И помощников его тоже повязали. Вначале они все трое шли в отказ, но под тяжестью улик сознались. Двое, Женя и Витя, раскаялись и даже искренне плакали, что пришлось пойти на такое изуверство. Не могли они хозяина ослушаться. А вот Дмитрий был в бешенстве. «Как это так?» – орал он. «Я же все продумал. На том деревенском кладбище никого не бывает. Только когда хоронят кого, да скот какой забредет. Вот какого черта тому мужику приспичило ехать именно тогда, а? Ведь все же было продумано идеально». «Дима, ты больной», – только и сказал ему начальник полиции. «На всю голову больной. Мне стыдно, что я с тобой был знаком». «Вот как ты заговорил. А когда вместе рыбачили или в баньке отдыхали, ты другом был. А сейчас стыдно. Помоги, что тебе стоит?» Ничего ему начальник полиции не сказал. Ушел просто. А к вечеру Дмитрия и его подельников увезли в город для дальнейшего расследования. Сроки им грозят немалые. Правда, поговаривают, что Дмитрия могут признать душевнобольным, и тогда ему до конца дней в психиатрической клинике придется быть. А Сергей, когда ему позволили врачи, навестил Ольгу. Она уже пришла в себя, сидела в больничном скверике. «Добрый день», – улыбнулся Сергей. «Наконец-то я вас увидел. Вот, апельсины вам принес». «А вы кто?» – удивилась девушка. И тут же покраснела. «Ой, простите, вы, видимо, тот самый Сергей?» «Тот самый», – кивнул мужчина. Они оба замолчали, нахмурившись. Каждый еще раз вспомнил ту историю. «Спасибо вам», – Ольга смахнула слезинку со щеки. «Если бы не вы...» «Все в прошлом». Мужчина сел рядом на лавочку и коснулся ее руки. «Забудьте это все, как страшный сон». «Да я знаю, надо, но пока не могу», – прошептала Ольга. «Ничего, все забудется», – уверил ее Сергей. «А давайте прогуляемся. Чего сидеть? Погода какая замечательная». Он улыбнулся Ольге, и она вдруг неуверенно улыбнулась в ответ, впервые после всех пережитых событий. И они пошли по тропинке вдоль молодых березок, по первым опавшим листьям. Сергей рассказал о себе, о своей работе. Оказалось, что сама Оля из города, оттуда, где жил сейчас Сергей. После окончания университета немного поработала в городе, а когда умерла мама, решила уехать подальше от больных воспоминаний. Квартиру свою сдала и поехала в село. Думала, тут люди простые, душевные, а оно вон как вышло. «Оля, ненормальных везде хватает», – с улыбкой сказал ей Сергей. «Вам ли, как доктору, это не знать?» «Теперь точно знаю», – вздохнула Ольга. «И вряд ли смогу тут работать. В город вернетесь?» «Наверное». Они погуляли еще немного и попрощались, обменявшись телефонами. Обоим было приятно их общение, и они хотели его продолжить. Вскоре Сергей, переделав все дела у мамы, выкопав картошку, уехал в город. У него там свои дела, своя жизнь. Уже в городе он с удивлением понял, что за все время в деревне ни разу не вспомнила Наталья. Теперь она точно для него ничего не значит. В мыслях у него была теперь другая, но он все не решался позвонить, почему-то смущался как мальчик. А однажды раздался телефонный звонок. Это был уже исход декабря. «Здравствуйте, Сергей?» – услышал он женский голос. «Я Оля, та самая Оля». «Олечка!» – вскричал Сергей, перебивая девушку. «Здравствуйте! Я так рад вас слышать!» «Рады? А почему не звонили?» «Не знаю. Наверное, боялся напомнить вам ту историю своим звонком». «Все нормально», – засмеялась Ольга. «Я в полном порядке. Правда, пришлось с психологом поработать, но теперь я точно уверена». «В чем?»
что я очень счастливый человек. Ведь есть же выражение, что нет выхода только из гроба. А я и оттуда смогла выбраться. Благодаря вам». Сергей только хмыкнул в ответ. В принципе, все верно. А потом он решился. «Оля, а давайте вместе встретим Новый год», — сказал он. «Я ждала от вас этого предложения», — призналась Оля. «Сергей, а почему мы все на «вы»?» «Действительно», — согласился Сергей. «Мы с тобой такое пережили». Новый год они встречали вместе, и следующий тоже, и потом. Сейчас в их семье подрастает сынишка. Анна Павловна так рада за сына. Наконец-то он нашел свое счастье. И кто бы знал заранее где? На кладбище.